цветики, как красивы вы, незабудки, лютики, небесно-синевы. Сложим букетики и поставим в таз, всех вас баба Валя на рынке продаст. Красная лента, зеленая трава, желтое солнце, в панамке голова. Весело шагаем мы в лиловый лес, а в лесу грибочки, вот такой наш лес. Мы по тропинке солнечно идем, только полянку нашу не найдем. Банки, бутылки, газеты, смятый лист,